Торговля закончилась. Началась зачистка. Екатеринбург подает сигнал всем этническим рынкам России. Пока одни города России гордо рапортуют о новых торговых центрах, реконструкции улиц и наводнении, гастрономических фестивалей в центре, в Екатеринбурге наступил тот самый момент, который в местных дворах принято называть просто и без прикрас. Все, лавочка прикрылась. Нет, не метафорически. Буквально торговые лавки, многолетние, обжитые, укомплектованные кавказским гостеприимством, специями, ящиками с хурмой и мешками с грецкими орехами, разобраны, демонтированы, вывезены под грохот самосвалов и скрежет экскаваторов на улице Технической, в районе сортировка, теперь пейзаж строго индустриальный, без всяких восточных ароматов. Место базара, где поколениями торговали представители азербайджанской диаспоры, скоро вырастет очередной символ урбанистического прогресса — автостоянка. Ирония, как всегда, в том, что на месте человеческих коммуникаций, криков «Бери, родной!» теперь будет молчаливая плоскость под колеса. Формально, конечно, все гладко. Муниципальная земля, срок аренды вышел. Предприниматели предупреждены. Все по закону, все по-российски. Когда над тобой нависает экскаватор, поздно искать компромисс. Разрешение на продление не дали, документы не подписали, и никакие мы тут уже 20 лет. У нас тут дети выросли, не подействовали. Надежды на здравый смысл и диалог рухнули вместе с металлическими каркасами павильонов, но почему-то никто из торговцев в эту формальность не верит. И не потому, что у них буйное воображение, а потому, что за демонтажом рынка выстроилась целая вереница, казалось бы, несвязанных событий, которые в совокупности рисуют гораздо более тревожную картину. Ведь как по заказу, именно в это же время появляется новость о задержании главы азербайджанской диаспоры в Екатеринбурге не где-нибудь, а на выходе из здания иностранного дипломатического представительства в Москве. Шахин Шихлинский — человек, известный и уважаемый в определенных кругах и, мягко говоря, не рядовой овощной поставщик. Официальной информации об этом инциденте сколькин нос, зато неофициальный, хоть отбавляй. Телеграм-каналы задымились от инсайдов. Тут тебе и связи с преступной группировкой, и расследование жестоких преступлений, и намеки на то, что кто-то слишком уверовал в свою неприкасаемость. Получается, пока на Технической выносили прилавки, в Москве выносили лидера, совпадение не то чтобы у нас верят в совпадение, особенно в вопросах межээтнической экономики. Дальше больше. В дело вступают эксперты, политологи и комментаторы всех мастей. Царьград привычно бодро сообщает, что это может быть только начало. Под удар, говорят, могут попасть и куда более амбициозные рынки, те самые, о которых знает вся страна. Московский Садовод и Фуд-Сити — это уже не просто торговые точки, это целые анклавы, параллельные миры, где собственные законы, язык, иерархия и геополитическая логика. Там между прилавками с кавказскими лавашами и узбекскими черносливами решаются иногда такие вопросы, которые в Государственной Думе обсуждаются только в закрытом режиме. Но давайте отойдем от эмоций и зададимся вопросом, что на самом деле происходит. Это внезапная любовь к архитектурной эстетике или все же начала кампании по зачистке экономического пространства от этнических структур, живущих по собственным правилам? Ответ, как водится, многослойный. В Екатеринбурге происходящее преподносят как наведение порядка. Муниципальная земля, все законно, рынок не соответствует санитарным нормам, слабо контролируем. Да и вообще, кто мешает арендовать площадь где-нибудь еще, если очень хочется продавать персики? Однако контекст подсказывает обратное. Дело совсем не в фруктах и не в ларьках. Ситуация обрастает международным флером. Отношения между Москвой и Баку в последнее время и так балансируют на грани неловкости. Карабахский кризис, все более однозначное сближение Азербайджана с Турцией, напряженность на закавказских границах. И вот тут внезапно в Подмосковье, рядом с Садоводом, кто-то разворачивает флаг Азербайджана, жест вроде бы невинный. Но мало ли у кого какие флаги на душе. Но реакция в соцсетях, словно кто-то из пыльного прилавка вытащил геополитическую гранату. Один только этот флаг породил лавину подозрений,
домыслов и тонко завуалированных угроз. Мол, если вы считаете, что у вас в Москве теперь собственная земля, скоро проверим. Если вы решили, что ваш бизнес нерушим, ошибаетесь. И тут на сцену выходит депутат Госдумы Константин Затулин, один из тех, кто умеет подводить итог с прямотой хирургического скальпеля. Он не стал ходить вокруг да около. Никакого союзничества с Азербайджаном в действительности нет. Пора вырасти из этих иллюзий. В Закавказье, по его мнению, Баку последовательно проводит политику, враждебную интересам России. Если кто-то в последние годы убеждал общественность в обратном, это уже отдельная история, достойная парламентского расследования. Иронично, что все это происходит под аккомпанемент привычного московского многоголосия о межнациональном мире и стабильности, а на практике стабильность оборачивается сносом павильонов, разгромом диаспоры и завершением ранних договоренностей. Государство, привыкшее закрывать глаза на то, что творится в этнических, экономических зонах, похоже, решило посмотреть в эти глаза в упор и увидело там не розничную торговлю, а потенциал параллельной власти. Так что это такое? Попытка перехвата контроля, возвращение государства в те сферы, которые годами были отданы на аутсорсинг, диаспорам, или просто снос ради сноса, чтобы показать, кто тут хозяин. В любом случае тревожный сигнал отправлен не только в Екатеринбурге, но и по всей стране. Сегодня под ковшами экскаваторов оказался рынок в сортировке. Завтра очередь дойдет до ларьков в Подмосковье. Потом, глядишь, и до целых городков, живущих по кавказскому времени где-нибудь в Тюменской области. Это не борьба с теневой экономикой, это борьба с иллюзией неприкасаемости. И если кто-то еще надеется, что нас это не коснется, ему стоит съездить на улицу техническую и посмотреть, как быстро исчезают даже те, кто здесь был всегда, особенно если их всегда не совпадает с текущим внешнеполитическим курсом. Рынок, как форма существования народной дипломатии, похоже, исчерпал себя. И начинается фаза другой дипломатии — дипломатии сноса. Причем сноса аккуратного, с печатью, с уведомлением, с бодрыми пресс-релизами о развитии городской инфраструктуры и заботе о потребителях. Только вот потребители, те самые, которым на протяжении 2 десятилетий подавали клубнику прямо с бакинской земли, не хлопают в ладоши. И вовсе не потому, что против парковок или урбанистики, а потому что прекрасно понимают, под нож идет не стихийная торговля, а укоренившаяся система, пусть несовершенная, но предсказуемая, что придет на ее место. Вопрос пока риторический. Где раньше стояли крики, запах укропа, громкая музыка и стакан чая на коробках, теперь будет ровная поверхность и контроль через приложение. Возможно, к этому и стремились. Но рынок не просто площадь под торговлю, это сеть связей, писанных договоренностей, компромиссов, этнических балансиров. В конце концов, это привычный ландшафт. Когда он исчезает, исчезает и неформальный регулятор среды, который, как бы это ни звучало, работал в тех местах, где государство делать этого не хотело или не могло. Сегодня под раздачу попадают азербайджанские рынки. Завтра, как по цепочке, начнется ревизия в сферах, где традиционно сильны узбекские, таджикские, армянские и прочие сообщества. Сначала под предлогом неоформленных документов, затем санитарных требований, потом и вовсе в интерес национальной безопасности. Удар будет наноситься не сразу, а порционно, без лишнего шума, но логика подсказывает, что вектор уже задан. С другой стороны, в происходящем чувствуется еще один более глубокий пласт. Государство, уставшее от двойной экономики, одной официальной, с кассами, налогами, статистикой и другой этнической, кэшевой с непонятной логистикой и неформальными лидерами, решило начать снос именно с ее основания. Символично, что все началось не с громких разборок, а с экскаватора на улице Технической. Эстетика прагматичная, но показательна. Сейчас все больше ощущается, что в стране начинается не просто зачистка, а своего рода инвентаризация неофициальных территорий. Государство, словно вспоминающее, что в нем есть районы, где действуют иные правила, иная валюта и иная форма власти, решает осторожно, но последовательно возвращать себе контроль.